Значит, я первый раз за многие годы, когда я работала заведующим детским садом, я буквально по Значит, я э, еще меньше года являюсь э, председателем Совета ветеранов Антанской первичной организации. И много говорить не буду, я Серебрякова моя засима, многие меня знают. Значит, вели меня се на сессии вот на прошлой или позапрошлой члены исполкома, значит, я буду здесь бывать. Я с таким вопросом. Участники боевых действий, я сейчас скажу вам, у нас 57 человек. 10 человек инвалиды Великой Отечественной войны. 10 человек это вдовы погибших на нашей территории воинов. И 96, извините, 77 человек. Участников Великой Отечественной войны. Это люди, не воевавшие, но ну, приравненные до 1932 -го года рожденные. Всего их э, 176 человек. И э, Совет ветеранов просит значит, выделить э, помещение. Я не помещение, помещение потом. Это да. Это у вас выделить тогда, да? деньги на, э, чтобы отметить э, на проведение да, 15 февраля отметить э, этих людей, воевавших на территории других стран. Арганцы, и вы ну, Галина Баби да. сидела здесь только что и сказала, что подожди, бюджет, Галина Баби только да. что сказала, что в бюджет 2012 года выделена отдельная программа. Называется ветеран, да. в которую заложены все эти деньги. Но заложены, но их нужно вот решать на исполнение. Нет, нет, что нет это, мы не у вас свои деньги. А это у нас деньги. деньги. Это деньги у нас свои. Это деньги нет, это бюджет. вам, вам выделены бюджетом. Бюджет. это никак не исполним. А как мы принимаем это все правильный. деньги? По реализации этой программы вы принимаете решение. То есть нужно мячнику дать ей соответствующие задания, чтобы он эти деньги подготовил. То есть вот такие вопросы организационные. голова? нет. Кто-то принимает решение о программе, а ИСПОКОМ уже принимает э, решение по реализации ну смотрите, этой мы программы. Во-первых, впервые слышали от Бабич, что существует такой, э, так сказать, ну, часть это бюджета. Это очень это плохо, говорит. что это что, что у нас нет кому Как это так, что Рада принимает 10-го решение, а ИСПОКОМ по сцене на э, 30 января не знает решений. Рады. Это, Конечно, это, плохо, это, это потому что члены исполкома игнорируют и не приглашают на сессии. не приглашают. Это огромное. Потому что мы бы задавали вопросы. Это первое. На сессию не приглашают, а хотя бы сейчас на исполкоме присутствовал бухгалтер. И донес это все до нас. Она, она еще бухгалтера. Где она находится? Я вот хочу как раз поднять вопрос. Мы не знаем даже сколько денег. Значит, О чем мы говорим? Я хочу... Наша организация есть спирт-автор этой программы. Целевая программа. Значит, там коротко, 60 тысяч гривен в год, преимущественно это адресная э, допомога ветеранам, там и по 500 гривен на 9 мая, инвалидам боевых действий, и, и по 300 гривен участникам войны и так дальше. И э, есть деньги, которые м, предусмотрены для э, святкувания э, державных свят. Это, это и день вывода войск из Афганистана. И э, значит, 23 февраля – День защитника Отечества. То есть, согласно этой программе, на 15 февраля – 1500 гривен, на значит, 23 февраля – 8800. И обоснование такое, что на 15 февраля там 57 человек – это участники, значит, войны интернационалисты. Э, и там э, символически что-то им, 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 значит, этим, этим заниматься, сказать, ветеранам. Да. Что-то отметили. И 176 человек, это, это 8800, и это счет 50 гривен на человека. 50 гривен. Это, это на 23 -й, 23 февраля. Да. Этих... А на 9 мая что там? 9 да. это отдельно. А 9 потому, мая это, адреса, это, это, это 800, 9, 6, 7, 9, 9, человек или 11 человек, это иды Великой Отечественной войны, ну, да. по 500 гривен. На 9 мая. А участникам, великолепным участникам войны по 300 евро. Это, это 9 мая. Это впервые, то есть у нас этого не было ранее. А это, это законный способ выдать им деньги. То есть не нужно будет напрягать предпринимателей. Не нужно будет. Это, это все можно делать законно из бюджета. Мы не а потом эти люди, вы да, знаете, как дети, пожилые уже все, конечно, можно сказать, конечно. ждут этого. Когда мы отмечали день пожилого человека, да, с, э, сельский совет нам немного помож, помог, потом вот их организация. Потом, да, даже не должен. И вы знаете, э, коробочка конфет, и она возничка, и у них лица не сияли. А ведь многие, э, может быть, до Дня Победы уже не доживут. А как получается, что за распределитель считает? Распределитель это глава Сільского Света, но ну, він є розпорядник коштів. Але зараз можна дати доручення бухгалтеру у рамках цієї програми передбачити, націдати кошти. Вообще, распорядите этих коштів. Но глава исполкома, то есть глава сільської ради и він, він є глава исполкома. Нет, ну, ну, это же отдельная программа, мы согласны. Мы, смотри, вот мы здесь, на сполкоме, рассматриваем материальную допомогу. Это прямая наша обязанность. Мы выделяем деньги тем, кто там пострадал, больным людям, там, нуждающимся. А если бы, допустим, не была принята программа ветеран, которая выделила деньги, да. распорядителем является председатель. Председатель ветеранского общества, напрямую определяется председатель сельского совета. И говорит, Виктор Александрович, нам нужно из этого фонда выделить... Это как бы делового не повноваживает. А? Это как бы не повноваживает. Да, но дело в том, что выконывающая поиск, или рады васильская напрямую в плане подчинения даты торгов. Вот я о чем хочу сказать. Прямое обращение, правильно? Нет, ну, согласно закону о местном самоуправлении, по-моему, статья 37, я не помню точно, исполком реализовывают программу социально-экономического развития. И святую их даже. Хорошо, вот смотри, на 15 января есть конкретное обращение с определенными суммами денег февраля, с определенными суммами денег, с проработанными какими-то вопросами. То, что мы должны это сделать, мы прекрасно понимаем. Но мы не знаем ни количество денег, ни принятых решений, сколько нужно кому выделить. Ну, сейчас что мы можем принять? Сейчас мы можем принять решение, ну, не то что Вы промежуточное, да, а, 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 подстраховочное решение, что в рамках программы, значит, члены исполнения да. будут против. Да, да. Не, не, ну звертаю увагу, что там, ну я умовно скажу, Ну, с правом том, мы помощи, не будем против однозначно. А выконком реализовывать право. проголосовать, что мы не против. Не, Просто надо. реализовать мы это не сможем. Просто не Будет ли дублирование? Еще Это будет даже не дублирование, а усложнение. Это будет усложнение вообще. Не, ну мы об этом если все это надо будет, то мы, конечно, да. Если заберемся и проголосуем нет, мы... да, Просто Пожалуйста. время поджимает, здесь а здесь закон, здесь, закон. Есть, здесь проще надо. Здесь мы, мясо. Да? мясо да? Но это, наверное, делается по-другому. Я так думаю, что здесь здесь либо мясникова, либо. Руководитель этой организации должен подготовить письмо. Как Подать это письмо, средства и в руководителю нужно это письмо эти письма уже есть, они, они уже зарегистрированы, сбраны. Понятно, но это все идет через Я считаю, что сейчас Это сейчас, нужно уже сейчас этим заниматься, иначе не получишь 23 мая. Что я не не а, почему знаю, а, а почему через казначейство? А почему через да? казначейство. Все через а Любое, Любая проплата. А что нужно там специальные эти. Ничего себе. Распорядка. Распорядка надо Порядок. Нужно знать порядок. Это порядок вступает это неизвестно. Я занимался, могу сказать, на выборы. Вот я занимался деньгами на выборы. Могу сказать, что до такой степени сложно. Там нужен юридический какой-то кошторис, финансовый кошторис, еще что-то. То есть это целая такая вот, вот объем бумаг очень сложный. Поэтому надо сейчас заниматься. Надо, я считаю, что нужно уже сейчас идти к Татьяне Витальевне. Тогда можно принять решение, чтобы главному бухгалтеру принять меры по обеспечению организации финансирования заходов. Вот такое решение принять. Проголосуйте, давайте потом здесь у нас Подавайте вопрос сформулируйте, да, давайте пока здесь <гласний> Ні, ну... Ще раз наголошую, що, що згідно закону місцеве самоврядування в Україні, виконавчий комітет реалізовує програму соціально-економічного розвитку і інші програми, і звітує про їх виконання. Це згідно законодавства. Может быть, э, главным бухгалтером ну, принять... Это зарегистрированная программа, нет, да? Хит, да? За... Она, она, она зарегистрирована под нее зарегистрировано финансирование, да? То раз, значит, разбито, что раз, в таком квартале еще раз повторяю, должно выплачиваться. 10 сентября принята целевая программа и, этом, к тому, значит, Там есть конкретные Если чего то принятие, нет, то до 15 февраля Болгария не сможет проплатить. Не потому, что она не хочет, а потому, что ну, не, нет, Но, нет, под это основания. Скажу, выписка должна быть еще не сессии, выписка с этой программы что на такое-то число там есть такое-то... Она вот, там, вот, там есть Мясниковый, позвонить в район, Никто, не против, все за, только как. Программа. Конкретно в своих программах, то деньги можно и спокойно забирать. Бюджетный? Есть да. деньги да. вообще в да. этой, в этой, в этой статье в бюджете, да. надо Назово об этом говорить. Уже Если это только знает одно казначейство. Если в этой графе четкое выделение, если это есть, то это вообще. Я вас знаю вас. прекрасно, что молчал всегда собирал деньги с предпринимателя, потому что если начать действовать через значение, то это вас, будет вас. очень большое. Не, не, вышла разработали и приняли на 7, Если приняты деньги под программу, если есть деньги под программу, то можно ее брать. Эти деньги можно брать. Элементарно. Ну, все Все понятно. Все, зал, все, все

Защит... Там значит, сложно. Соб... Да, так, значит, вообще. Очень, очень сложно. Очень сложно. Пусть они делают это, что значит, это обязанно, да. Ну таке, э, рішення пропозиция э, щоб такое решение, чтобы обратно бухгалтеру программы всі ці дії по э, забеспечению финансовая цей программы. Что то реализации. Реализации. Нет. Реализации. целевая программа. Целевая. программа ветеран 2012. она так и называется. Конечно, что обязаны. Но сама процедура получения вам же ну, не вставить. Вставить. Живые деньги нужны. Живые деньги. Вам бумажка же не нужна. Так. Этого механизма расскажет Ирек, Этот механизм расскажет газ на честь. Значит, про заходы в до реализации смесовой целевой программы «Ветеран-2012». Так. смотрите. Я вам так за слово ну, зветою реалізації місцевої цільової програми Вітеран-2012, керуючись там відповідною статті закону про місцеве самоврядування в Україні виконком фунтанської сільської ради, вирішив перше доручити головному бухгалтеру сільської ради звернутися до державного okay. Та, служби. служби. Даже на до соответствующих mm -hmm. финанс, финансовых mm -hmm. органов с метою выделения... Забеспечения 15 и 23 февраля и выделения соответствующих денег на проведение данных мероприятий. Mm -hmm. Контроль? Mm -hmm. Контроль? Mm -hmm. Очень хорошо. Ну, Давайте правильный. проголосуем. Ставлю на голосование, кто за данное решение пришел. Да, это я голосую. Да, я не понял, кого. Все, я все, я все. Я все, я все. Я все. Я.